Ударить человека по затылку просто. Берешь и бьешь. Бьешь, значит, любишь. Оставить человека вероломно-костно. Берешь и врешь. Врешь, значит, будешь. Заставить разломиться человека с хрустом. Берешь и пьешь. Пьешь, значит, рубишь. Расплавить человека, притворившись брустом. Берешь и ржешь. Ржешь, значит, судишь. Как смешно, крича, что ты прав и пылок. Получить с плеча уже в свой затылок. Лет пять ничего. Ностальгии дурацкой пьяной. А это сейчас были три текста, которые писались в командировках. Я правда устала. Я год не была в отпуске. Поэтому вот результат моих поездок. Вчера написала. Ты знаешь, просто беспричинно больно. И кажется, вот-вот, не выдержать уже. Вошла в меня печаль, как будто колья. Так смерть заходит в гроб на страшном рубеже. Я шут и лицедей, свыкаюсь с ролью. Проклятый и мерек, дежурный атташе, предпосредник смыслов, я живу на этаже. Без счета дней и жду команды больно. Когда меня прогонят прочь в зашей и крикнут вслед: беги, с тебя довольна. Устала девочка. А в Хабаровске было написано следующее. Я там совсем устала, 7 часов разница. Господи, Боже, Смотритель Небесный, видишь, я труп, я телесное тесто. Вместо души лишь огарки, осколки, сотни имен даль кровати на полке. Сотни дорог, но нет смысла и места, чтобы остаться. Мне страшно и тесно. Нет меня, слышишь? Есть кожа до кости. Если ты друг, позови меня в гости. Ну и чтобы закончить свое нытье, командировочное, тоже из этой серии. И я кричу на все четыре стороны: приди ко мне, приди ко мне, приди. Ведь нестерпимо кол осиновый в груди, и нагнетают мое небо тучи вороны. Мне бы разрубить тебя с размаху, чтобы поровну, чтоб ты увидел, я обитель горьких льдин. Я знаю, холод — это вечность, но спроси, что из спасенного внутри мне правда дорого. И как спастись мне от дурного злого морока и прекратить бояться траурных кадил? Скажи, кому такая боль, быть может, на руку? Ведь лишь утопленник со дна так смотрит на реку, как я смотрю на день идущий впереди. Так, а вот это прорекламированный квадратик Жени, я буду смотреть оглавление и что-нибудь подряд читать. Наверное, многие из нас сюда приехали на метро, поэтому сейчас я читаю две зарисовки из метро. Внутро заползло оно, качает, кусает, корежит. В метро, как назло, поток вращает телами прохожих. За что прошивает пот на суетных занятых рожах? Бегут, распахнув пальто, как лимфа по веткам артерий. Из дома стремятся, дом. Бегут, ничего не веря. Взяла и испортила стихотворение. Я его прочитаю, может? Лица 70. Так. Так, внутро заползло оно, качает, кусает, корежит. В метро, как назло, поток вращает телами прохожих. За что прошивает пот на суетных занятых рожах? Бегут, распахнув пальто, как лимфа по веткам артерий. Испуг запихнув в вагон, за психом метнувшись в двери. Закрыться в газет картон, читать, ничему не веря. По рыбе, кривляясь ртом, толкутся, несутся стаи. Из дома стремятся в дом, несутся, себя не зная. Немыслимый монохром, обслуга холодных зданий. Оно так подкожно знает, что лучше за бортом. Впервые за долгое время любовная лирика. Впервые за долгое время, видимо, что-то
себя чувствую, помимо работы. Смотри и падай, тебя так манит глазное дно. Тебе так надо сбежать с окраин давным-давно. Тебе так страшно стоять на месте. Вперед, беги, не слышать оров, пустых известий, слова враги. А было время, ты стал отважным и много пил. Ты рыл могилу себе, мой милый, тонул, не плыл. Ты строил храмы, ты рушил храмы, ты был разбит. И шли недели, как караваны, чередой обид. И ты вернулся, ты снова в форме, ты полон сил. Но круг порочный не разомкнулся, и ты просил не жить тревогой, расправить плечи, ведь все одно. Смотри, как тихо убитый кречет, идет на дно. А вот шла к вам, спешила, бежала с работы. Мокро, холодно, непонятные осадки. И тоже был день, когда были непонятные осадки, и вот и написалось. И кажется всем, будто ты остроумный, а ты по проспектам идешь как по струнам. Срываются с неба осадки, секунды, и снова беснуется внутренний зумер. Ты жаждешь тепла, как урод проститутки. Ты пьешь и не спишь уже энные сутки. Сбивают прохожих ошибки, маршрутки. И падает, падает, падает хрупкий. И все по делам, темнота без просвета. Когда выживаешь от лета до лета по типу тупого, немого предмета. Копилка, свинья, зазвенела монета. И будет дорога идти переулком, слова спотыкаться, как парень без руки. Проснешься на утро все тем же придурком, и падает, падает, падает хрупкий. И завершу свое выступление. Наверное, я называю такие стихи сезонные. Вот если в них есть, вот сейчас у нас что, ноябрь, там слово налить, снег, что-то такое, вот, в кассу. Мыло скользкое, дуло узкое, свет полоской стекает в блузку, тело плоское, чувство тусклое, стратосфера и снег в нагрузку. Много хаоса, мало музыки, Микки Мауса съели тузики, детство радиус резко сузили, стали вами смешные пудели, встали на ноги, стали рослыми, те, кто втайне смолили взрослые. Стали маленькими вопросы. Стал весь мир состоять из досок. Выше здания, ниже качества. Мироздание, как дурачество. Мы дурачим, и нас дурачили. Все смеялись, теперь все плачем. Снова снег. Слишком много хруста. Шумный век, а внутри так пусто. Спасибо, ребят. Я надеюсь, у вас настроение будет лучше, чем у меня. Спасибо. Отдыхайте. Меньше работайте. Давай, отдыхай. Ура. Ложись, наконец, выспись. Такая красивая девушка от такси устала. Где справедливость наша?